Благодаря уникальным технологиям от корпорации Success to получила великолепные результаты. Нет начальной астмы, нет кашля, нет аллергии, нет хронического бронхита, хронического гастрита, минус 13 килограмм лишнего веса, укрепились волосы, ногти, появилась бодрость, энергия, нет суставных болей. Рекомендую в каждую семью, в каждый дом. С любовью и уважением, Тамара Толокнова, Пермский край, город Александровск.